Базз Лайтер, 2022. Фамилия База Лайтера с английского переводится как «световой год». Также порой иногда сам Базз называет себя Светиком в истории игрушек. Я Базз Светик, я все знаю. К выбору имени Базз Лайтер создатели персонажа вдохновились астронавтом Аполлона-11 Базз Олдрином. Олдрин это подтвердил, когда показал фигурку База Лайтера во время выступления в НАСА, чем вызвал восторженные аплодисменты. Сам Олдрин, однако, не получает ничего за использование его имени. Нет ничего более эпичного, как демонстрация костюма База в первый раз. Хотя на первый взгляд, костюм База Лайтера нам может показаться похожим как в истории игрушек. Аниматорам нужно было создать этот костюм более функциональным, что означает, что все кнопки и функции работают, и он не совсем прикреплен к своему костюму, как это было в истории игрушек. Но все же костюм База немного отличается от старой версии костюма База Лайтера. Базз Лайтер в этом мультфильме это не игрушка. Это означало, что Пиксару не нужно было полагаться на тот же стиль анимации, как это было в истории игрушек. Они должны были сделать его похожего на функционирующего человека. Чтобы сделать это, они говорят, что они держались далеко от громовских линий и сосредоточились на том, чтобы он выглядел более изящным. Однако, они все равно хотели сохранить в фильме какой-то элемент игрушки. В конце концов, они пригласили иллюстратора и начали опираться на японское аниме. Им захотелось заставить аудиторию захотеть протянуть руку через экран и нажать на все кнопки на его костюме или на корабле. И с первой же минуты фильма нас знакомят с Базз Лайтером, которого озвучивает Крис Эванс, который известен благодаря роли Капитана Америки. Взаимосвязь База Лайтера и Капитана Америки в этом мультфильме будет присутствовать, а о них я расскажу немного позже. Тим Аллен не озвучит База Лайтера, потому что создатели хотели сделать совершенно другую линию База Лайтера. И именно поэтому База озвучивает Крис Эванс, а не Тим Аллен. Пиксару нужен был тот человек, тот, кто может озвучить героя. А как мы знаем, у Криса Эванса это хорошо получается. Что касается Криса Эванса, так это то, что он признает, что использовал Тима Аллена в качестве эталона при разработке голоса База, но в конечном итоге сделал его собственным. Еще один персонаж, который перешел из этой вселенной в эту, это заклятый враг База Зург. Но как и у База, его озвучивающий актер был заменен с Эндрю Стэттона на Джеймса Бролина. Вероятно, по той же причине, видимо. Тебе нужно быть по-настоящему зорким, чтобы увидеть самого популярного маленького снеговика в мире. И если вы не поняли, о чем я, то я про Олафа. Олаф появляется тогда, когда Базз приземляется на неизведанную планету. Если остановить кадр и приблизить, можно увидеть того самого снеговика. Правда, я не уверен, жив ли он. Ну ладно. Когда Базз находится на странной планете и осматривается вокруг, можно увидеть отражение его лица. Это та же самая сцена, когда Базз в первой части истории игрушек осматривает кровать Энди. И там тоже можно увидеть отражение лица База. Когда Базз Лайтер выходит на разведку на неизведанной планете, Базз Лайтер повторяет предложение, что и было в мультфильме истории игрушек. Поверхность немного нестабильна. Данных о пригодности воздуха пока нет. Признаков разумной жизни не наблюдается. С кем ты говоришь? Ни с кем. Похоже, почва не вполне стабильна. Пока у меня нет данных о воздухе, и признаков наличия разумных существ не наблюдается. Привет! Когда командир, а также друг База говорит, что Я просто веду журнал. Ты в курсе, что их никто не слушает? это отсылка на старый мультфильм про База. При приземлении на неизведанную Луну другой Базз под именем Варп говорит то же самое, что и командир. Эй! Брось, никто не читает твои отчеты. Орп, дружище. Некоторые фанаты действительно убеждены, что вся эта история с именем Алиши Хортон на самом деле является намеком на то, где находится центр управления полетами SpaceX, который, кстати, находится в Хортоне, Калифорния. В конце концов, Хортон на самом деле не такое и уж редкое имя на рубеже. Базз недолюбливает новичков точно так же, как и автопилота. В мультике База Лайтера он также недолюбливал новичков. После того, что вы сделали, я поступила на службу. Нет.
Тем не менее, что в мультфильме 2000 году, что и в мультике База 2022 года, Баз в конечном итоге объединяется с новичками. Когда Баз Лайтер объясняет новобранцу про скафандр, База дразнит героической музыкой, под которую очень подходит его речь. Что-то подобное было в конечном итоге в мультфильме «История игрушек», когда Вуди дразнит База. Идеально легло же. Вы насмехаетесь надо мной? Эй, ребята, гляньте, это настоящий космонавт Баз. Ты смеешься надо мной? О, нет. Инопланетянин! Где? У База Лайтера положительная редкая группа крови, как раз для редкого космического рейнджера. Популярная коронная фраза всего этого мультфильма База Лайтер Бесконечность. Не предел. также появлялась ранее в мультфильме «История игрушек». Шаг в бесконечность. Я пошел! Но на этом крутая фраза не заканчивается. Вторая крутая же фраза — это... Я вас светит, я все знаю. Она также появлялась и тут. Помощь нужна? Сказал нет! Вы уверены? Я Баз Лайтер! Я всегда уверен! Это специальный жест герои используют перед началом очередной миссии. Само соприкосновение указательным пальцем дает отсылку на старый фильм «Инопланетянин» 1982 года. Бесконечность? Не предел. Бесконечность. Не предел. Бесконечность. Бесконечность. Мне дернуть тебя за палец? Не поддавайся. Это не розыгрыш, это был... Прости, это наша фишка с твоей бабушкой. Бесконечность. Как и у База, так и у Капитана Америки, чуть ли не под копирку сделана сцена, где Баз и Капитан Америка смотрят на свой костюм. Не судите якобы данную отсылку фактам, так как по мне, робот-доставщик вещей отсылает, как по мне, на Валли. Космический камень бесконечности Тессеракт был важной частью вселенной Марвел, и он мог открывать червоточины куда угодно. В Баз Лайтере есть свой такой же особенный камень, который используют как энергию для питания корабля. Что Тессеракт, что и камень из База Лайтера очень сильно похожи не только цветом, но и также связаны с космосом. Диас прощается с Базом, точно так же, как и Рассел в мультфильме «Вверх». Забавно, но факт. Сходство Рассела было основано на режиссере Pixar Питерсон, который озвучивал в мультфильме Баз Лайтера, что тоже считается фактом, роботизированного кота Сокса. Растение, которое постоянно ко всем цепляется, на самом деле не такая уж и злая. Похоже, что у нее есть тоже чувство, и когда она за что-то цепляется, означает то, что она просто не хочет что-то, что пришло, не летела обратно. Да, возможно, вы скажете, что это за бред такой несешь, но у меня есть факты. Первое — это то, что она не хочет, чтобы что-то улетало обратно. Это корабль, который приземлился. Потом, когда Баз оделся в скафандр, растение также не хотело, чтобы он улетал. Потом, когда Баз все-таки залез в истребитель, растение не захватывало сам самолет. Она просто хватает сержанта Диаса, чтобы и тот не улетел с Базом. А самого База она не берет, так как она поняла, что каждый раз, когда она берет База ее постоянно обижает. Но я не говорю, что она злая. Да, в начале фильма Баз дрался с растением, но скорее всего растение с ним дралась, потому что подумала, что они злые, может, нет? Честно, я сам не понимаю, куда она их постоянно несет, но все же, кого она бы не несла, она всегда возвращала их обратно. На самом деле, само растение очень спорное существо, что ли? Тут очень сложно понять, где она злая, где она добрая, да вообще добрая ли она, поэтому тут это просто теория, что она якобы добрая. Лампа, любящая прыгать везде и всюду, которую вы могли видеть в Интро Pixar, отправилась в космос. И в этот раз на самом деле эту пасхалку разглядеть прям с первого раза очень сложно. Но в данной сцене, в этом кадре, можно увидеть ту самую лампу в виде созвездия. В сцене, когда Иван начал глюкать из-за пыли внутри, Баз его вытащил и начал продувать контакты. Когда-то были популярны приставки, те, в которые вставлялись оригинальные или спирачечные картриджи. Создатели мультфильма решили сделать тонкую и максимально ретро отсылку. Так раньше пытались справиться с картриджами Nintendo, в случае, если игра не запускалась или глючила. Кстати, Иван — это обратный вариант надписи Na'vi, как в навигации.
а не про Нави-команду из CSGO, как многие могли подумать. Озвучила Иван Мэри Макдональд Льюис. Вы, скорее всего, не знали, но частично фильм Базз Лайтер отсылает на фильм Интерстеллар. Оба фильма также сталкиваются с замедлением времени в космосе, и также некоторые моменты просто похожи. После того, как что-то пошло не так у Базза во время испытания, Базз говорит Ивану: Открой заслонку. Прошу прощения, приказ не ясен. Прошу повторить. Открой топливный люк. это похоже на отсылку к фильму «Космическая Одиссея». Открой входной люк, Хэл. Хэл, ты меня слышишь? Хэл, ты меня слышишь? Ты слышишь? Хэл, ты слышишь меня? Ты меня слышишь, Хэл? Хэл, ты меня слышишь? Ты слышишь меня? Да, Дэйв, я тебя слышу. Открой входной люк, Хэл. А во-вторых... Стой. А это еще что? А это отсылка к космической базе Space Mountain, которая находится в Диснейленде. Распаковка искусственного интеллекта Сокса очень похожа, как Вуди спас Джесси при вскрытии во второй части истории игрушек 2. При знакомстве с новым другом с искусственным интеллектом под видом кошки с именем Сокс, с Базом, Баз точно так же испугался, вставая в стойку, готовность к бою, как это было в истории игрушек. Также голос Сокса принадлежит Питеру Сону, художнику, раскадровщику и аниматору Pixar. Он также снял хороший фильм про динозавра и короткометражку «Частично облачно». Многие, кто смотрит фильмы или мультфильмы на оригинальной озвучке, возможно, его вспомнят. Возможно, для вас запоминающаяся роль Сона была в мультике «Брата Реми» в «Рататуе». Подумайте минутку, вы помните, у какого героя есть домашнее животное во вселенной Марвел? Давайте я вам дам 3 секунды, и вы попробуйте угадать. И это был рыжий кот, который появился в Капитане Марвел. Думаю, вы все вспомните момент, когда кот поранил глаз Фьюри. Не говоря уже о том, что его также использовали для комедийного облегчения. У нашего База также есть рыжий кот, робот-компаньон, который мешает во время битвы. Когда Сакс предлагает выбрать расслабляющую музыку для сна, Сакс предлагает... Китовый зоо? Нет, лучше белый шум. Прекрасно. Доброй ночи. Доброй ночи. Зов кита — это отсылка на мультфильм «В поисках Немо», где Дори пытается разговаривать на китовом языке. Дори, перестань. Что ты делаешь? Ты уверена, что говоришь по-китовье? Прошу. В сцене, когда Баз видит ребенка Алиши, на заднем плане можно увидеть динозавра, что нам сразу же отсылает на Рекса из истории игрушек. Компания Disney и ее студия анимации Pixar столкнулись со сложностями при мировом прокате мультфильма Базз Лайтер, который является спин-оффом мультика истории игрушек. Дело в том, что в фильме показали поцелуй женщин. Он длится меньше 2 секунд, но вызывает огромные споры. Споры вызвала короткая сцена, в которой женщина-помощница Лайтера целует другую женщину при встрече. Хотя вся эта сцена длится несколько секунд, а поцелуй в ней занимает меньше 2 секунд, фильм запретили к показу в 14 странах мира, среди которых Объединенные Арабские Эмираты, Кувейт и Малайзия. С требованиями вырезать несколько сцен из мультфильма Базз Лайтер обратились и китайские власти. В ответ продюсер ленты Гален Зусман заявила, что Дисней не будет ничего менять в угоду политикам каждой страны. Мы не собираемся ничего вырезать, особенно такое важное, как любящее и вдохновляющее отношения, цитирует Зусман. В США фильм хоть и показывают, но некоторые кинотеатры обещают родителям перемотать сцену. Часть пользователей считает эту сцену безобидной. Они приводят в примеры десятки других фильмов от Disney, которые не вызвали споров, хотя в них показаны более продолжительные и взрослые поцелуи, таких как Тарзан, Геркулес, Аладдин. Их противники же считают, что сцена поцелуя женщин вовсе не может быть в детском фильме. С критикой в адрес создатели ленты выступили не только власти азиатских стран, но и простые зрители по всему миру. Как написано в одной статье, зрители объявили настоящую войну в сети создателям картины из-за пропаганды ЛГБТ. На крупнейших площадках они специально занижают рейтинг мультика и оставляют негативные комментарии, что делает База Лайтера одной из худших премьер этого года. У Капитана Америки и у База Лайтера по сути одна и та же предыстория. Старый добрый Кэп случайно путешествовал во времени в фильме Капитан Америка Первый Мститель. Капитан разбивает самолет в Арктике и просыпается спустя 70 лет. Капитан обнаружил, что он действительно выжил благодаря сыворотке суперсолдата.
Базз Лайтер проходит такой же путь, но слегка по-другому. Он благодаря большой скорости попал в будущее на 62 года, чуток поменьше, чем у Кэпа. Разница всего лишь 8 лет. К тому же, как я и ранее уже говорил, Базза Лайтера озвучивает Крис Эванс, знаменитый код Pixar А113. Когда идет речь о пасхалках, студия всегда находит способ незаметно вставить пасхалки во всех своих фильмах. Но знаешь ли ты, что А113 это не столь же отсылка, а просто шутка. За А113 стоит небольшая история. Видишь ли, таинственный код на самом деле является отсылкой к номеру класса аудитории в Калифорнийском университете искусств, в котором многие мультипликаторы обучаясь своему ремеслу. В этом университете училось множество аниматоров из студий Disney, Pixar и многих других. Вписывая этот номер в мультфильме, Disney вдохновляет и поддерживает других начинающих аниматоров, особенно из аудитории А113. Когда в следующий раз вы будете смотреть мультфильм студии Disney, попробуйте найти этот код, и скорее всего вы его там увидите. Это не был бы пасхалкой, если бы это было бы легко бы его обнаружить. В Базз Лайтере пасхалка А113 не совсем появилась. Скорее спряталась за стенкой в сцене, когда Базз зашел в кабинет Алиши. За окном можно увидеть А114 и 115, а значит А113 находится где-то там, просто спрятанная. Надпись на футболке, где написано Star Command, отсылает на старый сериал Базза Лайтера, а называется он по-нашему «Приключения Базза Лайтера из Звездной команды» 2000 года по 2001 год. Когда Базз вместе с Оксом убегает от солдат, можно увидеть ту самую машину с планеты Пиццы, которая появляется как камео или пасхалка во всех фильмах Pixar. Помните ли вы детские крики в монстрящей франшизе, которые собирали в примечательные желтые контейнеры? Так вот, в этой же сцене мы можем увидеть тот самый желтый контейнер, но чуть больше, правда, который отсылает на университет монстров. Аббревиатура ZAP может означать: первое — это Zurg Assault Patrol, по-нашему это штурмовой патруль зургов. Второе — это может быть Zurg Armored Police, по-нашему это бронированная полиция Зурга. Точной информации по поводу этой аббревиатуры, к сожалению, я не нашел. Если вы знаете, что это означает, напишите свое мнение в комментариях. Сокс при взломе не просто так говорит пику-пику. На самом же деле, пику-пику — это отсылка на Звездные войны, на персонажа R2-D2. R2-D2 делал то же самое, что и Сокс, но вместо пику-пику он говорит бип-бип. Также сам Зюрг, по сути тот же самый Дарт Вейдер, но фиолетовый. В истории игрушек 2 Зюрг говорит Базу. Ты убил моего отца? Нет, Базз, я твой отец. И Дарт Вейдер говорит то же самое. Ты убил моего отца? Нет, я твой отец. Когда Базз достигает гиперскорость, на заднем плане, а также спереди, можно увидеть сверхсветовое движение. Данная сцена отсылает на Космическую Одиссею 2001 года, в котором выход за пределы скорости наполняет наши глаза визуальными эффектами, цветами и текстурами, и просто ощущается как лучшее кислотное путешествие. После приземления Базз пытается связаться со звездным командованием, но он ловит себя на том, что говорит: почему нет ответа? Как раз вот такие вот моменты помогли Баззу найти свой внутренний голос. Он слушает голос. Тебя ждет спецоперация в глубинах космоса. Вперед! Наверное, я пошел. Армия роботов Зёрга. Немного продвинутые и устрашающие, чем в мультфильме «История игрушек 2». Но у них все тот же базовый дизайн. Базз дружит с внучкой Алиши Изи Хоторн. Точно такая же ситуация и проворачивается у Капитана Америки, который дружит с племянницей Пегги. Но правда в одной из сцен он ее поцеловал, но... Когда Базз знакомится с Изи на скафандре, можно увидеть номер 42. Номер 42 был одним из самых необъяснимых пасхалок студии на протяжении десятилетий. На самом деле он ссылает на популярный мультфильм «В поисках Немо», где впервые появилось данное число. Фанаты студии думают, что одержимость Pixar к числу 42 происходит из книги Дугласа Адамса «Путеводитель автостопом по галактике» и правилам 42 в книге «Алиса в стране чудес».
Интересно так это то, что Buzz Lightyear — это 6-й фильм во вселенной Pixar, в котором фигурировало число 42. Робот Дерек очень сильно напоминает автопилота из мультфильма Валли. Да, голос другой, но этот красный глаз очень сильно похож на автопилоты из Валли. Или же из фильма «Космическая Одиссея», о котором я уже ранее рассказывал. Когда Базз с новой командой согласовали план, на заднем плане можно увидеть, что лицо корабля очень смахивает на собаку Сида из первой части мультфильма «История игрушек». Это такое очень тонкая, но крутая пасхалка, которую очень проблематично заметить, даже если ты фильм пересматриваешь не в первый раз. Мо Моррисона озвучил Тайка Вайтити, режиссер некоторых фильмов Marvel. В середине фильма команда База Лайтера случайно активировала защиту безопасности аванпоста, и тем самым они попали в ловушку, в ярко-оранжевые конусы. Знакомо звучит? Если это так, то, скорее всего, вы угадали. Это отсылка на мультфильм «История игрушек 2», где все игрушки, чтобы перейти улицу, прячутся в конусах. Какой мультфильм от студии Pixar ждать после истории База? Это будет Элементаль, история о стихиях. Вода и огонь сойдутся, и сделают это через двух героев. Те вот-вот обнаружат, сколько между ними общего. Отсылку на сам проект по традиции не забыли показать и в этом мультфильме. В сцене, где Моррисон достает мясной бутерброд, можно увидеть пасхалку как раз на этот будущий фильм от Pixar, который будет называться, я напоминаю, Элементаль. В городе, где жители огня, воды, земли и воздуха живут вместе. От режиссера, который, кстати, озвучивал котика Питера Сона. Также в этой же сцене можно увидеть печеньки, отсылающих к мультфильму вперед. Красная комната, где Базз убегает от Зурга, полностью была скопирована из фильма «Мстители. Финал», где Соколиный Глаз бежит в красной комнате от приспешников Таноса. Мне очень нравится, что у Зурга 3 бластера в одной левой руке, как это было и в мультфильме «История игрушек». Наблюдательные поклонники «Истории игрушек» могут заметить, что бой База Лайтера и Зерга похож на бой из «Истории игрушек 2». Кадр, где Базз Лайтер прыгает и переворачивается спереди, очень похож на сцену из «Истории игрушек». Но только в «Истории игрушек» сам Зерг быстро поворачивается и стреляет в База, тем самым его убивая в игре. Лазерный бластер также был в «Истории игрушек», но только же там у него был встроенный бластер, нежели тут. Многие думали, что сейчас будет реплика, связана с отсылкой на «Звездные войны». Нет. Я твой отец. Нет, Базз. Я твой отец. Но, как оказалось... Отец? Не угадал. Это второй Базз. Когда Базз встречает старую версию себя, данная сцена немного похожа на «Мстители. Финал», где Капитан Америка, он же Крис Эванс, который, кстати, озвучил База Лайтера, я уже это не впервые говорю, в «Мстителях» Капитан Америка предстает нам в старой версии себя, после того, как он путешествовал во времени. Неужели ли Базз Лайтер — это альтернативный фильм о Капитане Америке? В мультфильме Базз Лайтер очень много пересечений с Капитаном Америкой. Может быть, Крис Эванс потребовал таких сцен, возможно. Дисней и Pixar настолько были полны решимости сохранить секрет окружающих Зергов, скрывая, что актер Джеймсон Брулин сначала даже и не знал, кого он озвучивал в мультфильме. Но все же, видимо, он в конце-то понял. В мультфильме Зург, он же второй Базз из другой временной линии, появлялся в мультфильме 2000 года Buzz Lightyear of Star Command. Полет База Лайтера на реактивном ранце очень сильно напоминает мне рекламу База Лайтера в «Истории игрушек». Корабль, на котором Базз летит со своей командой почти в конце фильма, это тот же самый корабль из мультфильма «Истории игрушек», на котором Базз приземляется на кровать Энди еще с самого в начале фильма «История игрушек». Командор в конце фильма посылает проверить. Поступил сигнал из Гамма-Квадра, сектор 4. Что-то мне известно, но не станем ждать, когда они пойдут на нас войной. В начале мультфильма «История игрушек 2» мультфильм начинался с уровня видеоигры про База, действие которого разворачивается в 4-м секторе Гамма-Квадранта, где Базз сталкивается с роботами и самим Зергом. Возможно, мы это увидим во второй части База Лайтера. В конце фильма, скорее всего, все ушли, ну а те, кто смотрели все до конца, увидели 3 сцены после титров. В самой первой сцене после титров нам сразу же дают пасхалку. Можете ли вы ее увидеть? Давайте я считаю до 3, а вы просто ее посмотрите и скажете мне. Ну, типа, давайте. 3, 2, 1. Надеюсь, что вы угадали, если нет, то в кабинете Бернсайда можно увидеть культового пришельца из первой части «Истории игрушек». Думаете, это все? Нет.
а также робота из мультфильма Валли, М.О. Это, если что, его так зовут просто, да, а не просто говорю те слова, да. Забавный факт, который не совсем относится к фильму Базз Лайтер, но относится к его трейлеру. Музыка в трейлере от Дэвида Боуи, Starman. Появлялась также к фильму «Марсианин». Жалко, что она не появилась в самом мультфильме Базз Лайтер, так как песня, реально хорошая, просто мне даже зашла, я даже добавил в ВК. Ну ладно. Сходство между Капитаном Америкой и Баззом Лайтера продолжает накапливаться. У них не только схожи предыстории и союзы, но если мы внимательнее посмотрим то, как они ведут себя как люди, этим они тоже похожи. Первое. Стив и Базз готовы пожертвовать благополучием, чтобы спасти мир. Стив вызвался пройти опасную процедуру, чтобы остановить войну, а Базз готов был отправиться в неизвестность на десятки лет, не заботясь о последствиях для себя. Второго нет, я не придумал еще. Как мы знаем, у Базза никогда не было закадычного друга, который оставался бы с ним на протяжении всей этой истории. Но в фильме Базз Лайтер 2022 года Pixar хотел убедиться, что у него есть постоянный друг. И если вы все еще не понимаете, о ком я, то я имею в виду про Сокса. Вот еще одна причина, почему Pixar создали Сокса. Точно так же, как им нужно было сделать реалистичным Зёрга, точно так же им нужно было изменить среду, в которой происходят действия фильма. Режиссер Энгус Маклейн признал, что мир Базза, которого мы знаем из истории игрушек и его мультсериалу, не совсем опасен. Поэтому они намеренно отошли от футуристического Базза и хотели, чтобы окружающая среда в Базз Лайтере казалась реальной, функциональной и правдоподобной. Вместе с изменениями дизайна Базза произошло изменение и его личности. Это также одна из причин, по которой Крис Эванс принял голос Базза, в то время как Базз Лайтер также остается героическим персонажем. Пиксару нужно было, чтобы он был более человечным, а не комедийным персонажем. Не самым ярким, но всегда говорящим крылатые фразы. Бесконечность. Не предел. Эта версия Базза более конкретизированная и имеет человеческую предысторию, эмоции и общую индивидуальность. Первая крылатая фраза Базза, которая по-любому засела в голове у всех, это «Бесконечность. Не предел». Способ ее подачи немного отличается в истории игрушек. Базз всегда говорил эту фразу героическим тоном, прежде чем совершить что-то храброе. Бесконечность не предел! Коронная фраза в этом мультфильме Базз Лайтер больше похожа на тайное рукопожатие, я бы так сказал, перед тем, как что-то начать. В Базз Лайтере самого Зёрга изменили не только в плане голоса, но и весь его внешний вид. Это было сделано потому, что Зёрга нужно было представить как угрожающего злодея, как для Базза, так и для аудитории. Игрушечная версия бы не справилась с такой задачей. По сути, ему нужно было стать мини-Таносом. Конечно же, Pixar не отказалась от оригинального персонажа Зёрга полностью, но им нужно было превратить Зёрга в более зрелое, угрожающее и реалистичное, насколько это возможно в анимации. В октябре 2007 года читатели журнала Empire поставили Базза на первое место в списке 20 величайших персонажей студии Pixar. Также по выбору читателей журнала персонаж занял 94 место в списке величайших киногероев. Когда Базз совершает гиперпространственный прыжок, чтобы вернуть своих соотечественников домой, он оставляет Хоторн без своей помощи на Тикане Прайм. Базз испытывает чувство вины за такое затруднительное положение своего друга. Когда Базз возвращается домой после каждого прыжка, он видит, как Хоторн стареет, зовут ребенка и так далее. В конце концов, Хоторн оставляет посмертное сообщение, в котором она хвалит Базза за его непоколебимую преданность своим товарищам. В конце концов, Базз понимает, что его попытки исправить ситуацию только усиливают его душевную боль. Зёрг иллюстрирует же путь, по которому Базз мог бы пройти, если бы он попытался исправить прошлые ошибки ценой текущей жизни. В конце концов, Базз решает, что лучше всего стремиться к улучшению будущего, и лучшее, что он может сделать для своих друзей,
это помочь им построить лучшую жизнь на Тикане Прайм. Конечно, преданность База межгалактическим исследованиям также остается. И фильм заканчивается тем, что Баз, Изи и их команда снова отправляются в космос, с нетерпением ожидая новых возможностей.